Для конкурса дети читают стихи. Прусских Иван, сев лицом к весне. Потихоньку снег сошел, почернел и стаял. Всем на свете хорошо, в небе птичьим стаям. На деревьях лепестка, клейким и пахучим. В синем небе облака, легким и летучим. Лучше всех на свете мне. По сырой тропинке я бегу лицом к весне. Промочи ботинки.